То утро было мутным, как бывало. «Ты кто?» Она меня не прозевала. «Не знаю», — я ответил и вспотел. На полке восхитительный коала держал меж ног подсветку опахала, а я подумал, надо ж, залетел. Но все мужчины где-то скакуны, пора бежать, позволь надеть штаны. То утро было мутным не бывало. «Ты с кем?» Она ее не опознала. «Не знаю», — я ответил и вспотел. На полке все валялось, как пахало, вот тут бы пригодилось опахало, а я подумал, надо ж, залетел. Но все мужчины где-то скакуны, пора бежать, позволь надеть штаны. То утро было мутным, но стояло. «Ты где?» — она меня обозревала. «Не знаю», — я ответил и вспотел. На полке непонятное лежало, наручники и прочие держало, а я подумал, надо ж, залетел. Но все мужчины где-то скакуны, пора бежать, позволь надеть штаны. Я в жизни ко всему уже готов. А может мне вставать, но без штанов? А может мне в штанах ложиться спать? А может, лучше с вечера бежать? Кто говорит, что утро мудренее, тот проскакал не больше, а быстрее.